Здравствуйте, уважаемые друзья! С вами я, Юрий Тюченко, кандидат ветеринарных наук, и в этом видеоподкасте рассмотрим, что же делать, если у коровы вовремя не отошел послед. Долгое время мы считали, что если у коровы через 48 или максимум 72 часа не отошел послед, то это уже патология, и его надо удалять вручную. Процедура эта достаточно трудоемкая, не скажу, что приятная, но дело не в этом. Дело в том, что так делали всегда. Это была стандартная процедура. Если послед вовремя не отошел, то его удаляли, а потом в матку вводили лекарственные вещества. Ассортимент препаратов для внутриматочного введения обширный. В основном это антибактериальные пенообразующие таблетки или свечи. Если были гнойные выделения из матки, то матку промывали различными растворами. Внутривенно вводили глюкозу с хлористым кальцием. Как правило, в течение 3-5 дней все проходит. Также можно в этом случае назначать и нестероидные противовоспалительные препараты. Хотя и не всегда все проходило так уж гладко, все бывает. Иногда все это переходило в метрит. Но в целом подход к лечению при несвоевременном отделении последа был таков. На Западе уже лет 20 как отказались от практики ручного отделения последа и внутриматочного введения препаратов. Более того, в некоторых странах это даже запрещено делать, потому что при отделении последа происходит нарушение эндометрия матки. Это снижает процесс фагоцитоза и остаются некоторые некротические частицы. Поэтому на Западе не рекомендуют отделять послед и проводить лечение, если нет повышенной температуры. В этом случае необходима гигиена и мощный мониторинг температуры. Если есть повышение температуры, значит ситуация другая и надо вмешиваться в ситуацию. Не рекомендуется внутриматочное применение препаратов на основе йода. Почему так нельзя делать? Потому что такие растворы способствуют усилению воспалительного процесса, раздражению и снижают процесс фагоцитоза внутри матки. Делали это потому, что думали, что это будет привлекать иммунные клетки и будет усиливаться фагоцитоз. Это не так. Надо знать, что находится внутри матки, когда происходит этот процесс. На поверхности эндометрия матки есть бактерии и нейтрофилы. Йод же, попадая в матку, больше всего подействует на нейтрофилы, чем на бактерии. То есть мы убиваем клетки, которые должны способствовать регенерации и очищению матки. Как раз нейтрофилы и отвечают за эти действия. Плюс то, что внутриматочное введение таких препаратов оказывает раздражающий эффект. Недавние исследования показали, что лучше всего оставить плаценту в покое и совсем ничего не делать. Раньше считалось, что если не убрать эти загнивающие части плаценты, то в матке начнется инфекция. Последние же исследования в данной тематике говорят нам о том, что наше вмешательство повреждает матку гораздо больше, чем возможная инфекция. Также доказано, что при ручном отделении последа корова начинает приходить в охоту до 20 дней позже. В сравнении с теми коровами, у которых не отделяли плаценту, а просто оставили их в покое. Даже при среднем инфицировании матка способна бороться самостоятельно, и это не повлияет на способность коровы к следующему оплодотворению. Если же мы отделяем плаценту вручную, то котеледоны, при помощи которых послед прикрепляется к матке, тесно переплетены сосудами, и при ручном отделении последа мы разрываем эти сосуды и получаем широкие ворота инфекции. Это чем-то похоже на отделение косточки у не совсем зрелого персика. Представляете, как это происходит? Когда мы пытаемся отделить косточку от персика, ее не удается отделить. Мякоть персика разрывается, и при этом все руки в этом соку. Когда же персик зрелый, то он красиво и легко отделяется от косточки. Вот точно так же и с плацентой. Если мы силой все это вытягиваем, то мы не столько отделяем, сколько разрываем эту связь. И соответственно заносим в матку инфекцию. При ручном отделении последа инфицирование будет практически в 100% случаев. Необходимо, чтобы плацента сама отходила. Тогда риск инфицирования будет значительно меньше. Установили, что после отела иммунная система коровы выделяет вещества, которые способствуют отделению карункулов от тела матки. Вот поэтому и решили, что не надо проводить ручное отделение последа. Конечно, при задержке последа, даже если его не отделять вручную, тоже всегда есть риск попадания инфекции в матку. Поэтому необходимо постоянно измерять температуру тела у коровы. Повышение температуры тела есть признак инфекции. Если есть повышение температуры, то можно использовать антибиотики вместе с нестероидными противовоспалительными средствами. Антибиотики применяются не внутриматочно, а системно.
В подавляющем большинстве случаев корова восстанавливается самостоятельно, и только небольшому проценту животных потребуется помощь ветеринарного врача. Если ничего не делать, то матка коровы так или иначе самостоятельно очистится от плаценты. Это может произойти на 7-10 день или через 2 недели. Основным фактором возникновения осложнений является контакт свисающей плаценты с грязью и ее инфицирование. Плацента может работать как фитиль, по которому бактерии поднимутся вверх в матку и вызовут серьезные воспаления. Необходимо заботиться о чистоте. Можно отрезать свисающую снаружи часть плаценты и оставить то, что внутри, в покое. Но не надо ничего привязывать тяжелого к плаценте, чтобы способствовать ее более быстрому отделению за счет дополнительного груза. Этот способ не ускоряет отделение плаценты. Плацента отделяется от карункулов тогда, когда ткани к этому готовы, и дополнительное давление никак не поможет. При задержке последа для усиления сокращений матки корове вводят окситоцин. Следует учесть, что применение окситоцина оправдано только в первые 24 часа после отела. После этого матка становится невосприимчива к нему, и этот препарат не оказывает на матку никакого воздействия и не способствует ее очищению. Окситоцин – это препарат короткого действия. Он активен в организме коровы очень непродолжительное время. Более того, последние исследования показали, что окситоцин никак не ускоряет отделение плаценты от карункулов. И сокращение матки также никак не помогает расслабить эти соединения. Единственный помощник здесь – это время. Зачастую на фермах отделение последа вручную уже не проводят, а следят за температурой у отелившейся коровы и в случае ее повышения применяют системные антибиотики и нестероидные противовоспалительные средства. Таков современный протокол лечения коров при задержании последа. В частном же секторе еще иногда практикуют ручное отделение последа. Во-первых, свисающий послед пугает владельцев, а тем более, что у них в сознании осталось то, что всегда же так делали. А во-вторых, есть риск того, что повышение температуры останется незамеченным, и это может перейти в метрит. Но тем не менее и в частном секторе постепенно начал больше практиковаться новый протокол лечения данного заболевания, без удаления последа вручную. Лично я сторонник того, что не надо спешить отделять послед вручную. Дайте возможность корове очиститься самостоятельно, но постоянно проводите замеры температуры. Тем более, что таков современный протокол лечения задержки последа у коров, который практикуется уже во многих странах. Это первое. А второе, это то, что надо максимально профилактировать саму возможность возникновения задержки последа у коров. Я вам скажу так, что если корову правильно кормить и соблюдать все зоогенические условия, то проблем с задержкой последа у нее не будет. Как правильно все это делать, мы будем рассматривать в наших последующих видео. А пока на этом все. Здоровья вам и вашим коровам. Подписывайтесь на наш канал и до новых встреч!